Доброй субботы, друзья. Недоброй субботы вам, не другие. Очень ненавязчиво и грамотно, по-актерски грамотно, засветился Моргенштерн в ТикТоке у Дани Милохина. Дани Милохин, напомню, это в прошлом лицо Сбербанка. Угу. Но песня совсем не о нем. Песня была исполнена на концерте Моргенштерна в Нью-Йорке. Это первый концерт рэпера в этом славном городе. Казалось бы, что общего у Моргенштерна с Навальным? А вот вы послушайте и поймете. Мы сейчас такой заголовок для СМИ сделали. Моргенштерн в Нью-Йорке спел песню про Алексея Навального. И все его слушатели крутились в круге и вызывали сатану нахуй. А значит, все, кто за Навального, сатанисты нахуй. Десатанизация нахуй.